ребята, я рад, что вывел Щехарду. Для меня был редкий монстр. Ну, не столько же. Мне не нужно было 2, но я одну продам. А эту мы разместим. Давай, 3, 2, 1. Открываем яйцо. О, как она красиво выглядит. Я ее вывел. Винкер плюс птица, да. О, пищевский клан недоступен. Мы его потом вывезем. Обязательно. Ух ты, сколько клеток ты занимаешь. Вот. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. О, она еще так поет красиво. Ну ладно, всем пока-пока.